Друзья, всем привет. Так в этом видео вам расскажу, значит, что, как дела обстоят на рынке Германии бушных машин самих таких популярных бюджетных э, расценок, это такие пятые, Гольфы, Октавии, любимые нами Volkswagen Audi, Шкоды. Вот, значит, э, живых машин найти практически. Очень сложно. Во-первых, ценники заоблачные. Все, что продается в Германии в основном за такие вменяемые деньги, то есть там за 2000 евро, 2200, там, грубо говоря, там, ну, в диапазоне, грубо говоря, от 1500 до 3000 евро, это все машины с какими-то дефектами. Как правило, в принципе, порядочные продавцы указывают на дефекты, то есть продаются машины по объявлению, смотришь, или пишут утечка Тасола, или там под замену двухмассовый маховик или там еще какие-нибудь нюансы есть там забитый сажевый фильтр в общем все зависит от того насколько продавец честно это все указывает вот и за последнее время те машины что ко мне приезжали покупались они практически все с дефектами моими знакомыми вот и привозили мне на ремонт. И, в общем, расскажу сейчас о необычном случае, который произошел с Кадиком. Закупил мой знакомый Volkswagen Caddy 2009 года. Серебристого цвета, в короткой базе, но при этом семиместный. Вот с мотором 1.9 TDI BLS, это с сажевым фильтром. И какая была проблема? Значит, в Германии у этого мотора оборвала ремень ГРМ, вовремя не поменяли, машина где-то простояла. В итоге потом поменяли головку, поставили новый ремешок, запустили двигатель, и двигатель работал неровно. Вот он ее привез на, авто, на лафете, на прицепе. Загрузил мне и попросил машину сделать. Значит, подключил я сканер, показала мне ошибку по недостоверности сигнала распредвала. Вот, мотор колбасил на холостом ходу. Такая тряска была характерная, вот как в видео вы видите, работает он. Вот, и я зашел в параметры, посмотрел, значит, в 51 группе у нас моторы обороты двигателя там на уровне 820-840 И параметры оборотов распредвала должны быть в два раза меньше, то есть должны быть 410-420 оборотов в минуту Но у нас параметры, этот скакал, он 560-700 с чем-то, то есть вообще от балды обороты распредвала были от балды. Я думаю, вот оно, наверное, в этом и кроется все-таки ошибка. Хотя я знаю, что датчик распредвала он используется только на запуск мотора. Но думаю, мало ли он получает в процессе работы недостоверный сигнал. Мозги не понимают, что делать. И может быть с этим связано то, что мотор колбасит на холостом ходу. Значит, я посмотрел, по... снял кожух ремня ГРМ. Ремень действительно новый стоял. Но обратите внимание, что на распредвале там на шестерне, под шестерне есть ступица, на ней считывающие такие усики есть по контуру, по кругу, которые определяют по этим, по разносу этих усиков или по их размеру, определяет датчик, в каком цилиндре находится Сейчас э, кулачки распредвала. На каком цилиндре идет так сжатие, впрыск, там, не важно, В общем, определяет положение распредвала по этим усикам. Вот я по в программу, посмотрел, что было два варианта этих ступиц. То есть сами шестерни одинаковые, а ступица вот эта с этими усиками разная. Есть усики такие узенькие, а есть такие, как сектором, сделаны продолговатыми. Вот у нас должен быть на этом моторе БЛС, БММ продолговатые сегменты на ступице. А вот тут стояли с усиками, это от другого мотора думаю, ну вот, наверное, проблема все-таки в этом есть. Будем менять шестерню распредвала и посмотрим. Короче, заказал я на эту ступицу на Allegro, нашел, э, скинул я ремень ГРМ, э, снял шестерню, спрессовал, запрессовал новую эту ступицу, поставил шестерню, все собрал назад, завел, все, показания сразу выровнялись. То есть обороты двигателя 840, обороты распредвала 420. Все четко. Но, тем не менее, мотор все равно дальше продолжает кабасить на холостом ходу. При этом коррекции вообще в идеале близко к нулю. В каждом цилиндре, в первом, втором, третьем, четвертом. То есть идеально. Единственное, что меня смущало, что скачет цикловая подача. Значит, я в своей практике сталкивался с тем, что изношенный двухмассовый маховик бывало давал вибрацию и влиял на коррекцию. То есть он из-за того, что мотор колбасило вибрациями массы это давало свое, этот, свои последствия на работу мотора, естественно, и мотор подколбашил, даже газу выравнивается, все нормально, здесь двухмассовый маховик не шумел, но тем не менее, думаю, все-таки, наверное, загляну я все-таки туда, поскольку может быть в этом быть причина. Снял я коробку, снял, посмотрел сцепление, значит по сцеплению вопроса никаких нет, двухмассовый маховик в идеале, сцепление менялось 6 лет назад, износ минимальный, все в принципе в идеале. Я с человеком, в принципе с хозяином машины договорился, что я за работу за сцепление деньги не возьму, поскольку это в принципе была моя инициатива и это была Ложная дорога. Но всякое бывает в нашей работе. Поэтому. Если за что я предложил, и раз уже сняли, я говорю, хочешь, можем сцепление в сборе поменять. Вот, э, поскольку снято, поставим новое. Но за работу я как бы по сцеплению ничего не возьму, потому что не оно является причиной. Поскольку видимых дефектов на сцеплении я просто не обнаружил. Ну, решили сцепление поставить комплект новый. Новое сцепление заказал, поставили, собрали, Ну естественно проблема не ушла, поскольку не в этом была причина. Дальше я снял клапанную крышку и посмотрел, списал номера насос-форсунок. На насос-форсунках были номера, которые соответствовали мотору AJM. Дата выпуска стояла 2002 год. И я так понял, что, видимо, скорее всего, и шестеренка вот эта распредвала соответствовала как раз AJM мотору. Я так понял, что головку в сборе поставили просто ступа с другого мотора. Свою старую головку он привез с погнутыми клапанами. Там в ужасном состоянии и компенсаторы, погнутые клапаны, как я уже сказал. Распредвал пописанный вот и но насос форсунок его родных не было я попросил его узнать где там в мастерской делали в германии если насос форсунки он позвонил узнал говорит ничего нету вот что отдали то и отдали ну, я думаю что насос форсунки благополучно с этого мотора продали но все равно вопрос меня расколбаса мотора беспокоил, поскольку насос форсунки могут влиять там на динамику, там на дымность как-то вот. Но в принципе все неисправные. Я в своей практике не сталкивался с тем, чтобы при нормальных таких хороших коррекциях колбасила мотор. То есть, в принципе, если насос форсунка неисправная, коррекции там вываливает там, больше двух единиц, по три, тогда начинает мотор сизым поддымливать, еще что-то. Здесь интересно, что мотор на холостом ходу только вы даете чуть-чуть газу, обороты, буквально 200 оборотов добавляете, выравнивается, работает ровно, машина идет, разгоняется, то есть я на насос форсунке не грешил, мне ну, все-таки было интересно найти причину. Выяснить через товарища, что там в Германии делали, более подробно не, не удалось. Он говорит, ну что, головку поменяли, прокладку под головку поменяли. Действительно, я посмотрел на прокладке, стоит дата 23 .11 22 года прокладка. Вот, свежая. Вот, ну и решено было все-таки, наверное, разобрать, снять головку и посмотреть все-таки, проверить, я хотел, не, не, получилось ли от встречи с клапанами, может быть, шатун чуть подогнула, может быть, еще что-то, то есть что-то не видно было. Осциллоскоп я, кстати, подключал тоже к этому мотору, показания какие-то были постоянно разные, не знаю, с чем это связано, хотя на других моторах я проверял, то есть выяснить нормально мне там относительную компрессию и работу цилиндров нормально не получилось снять нормальные показания, то есть все-таки пришлось разбирать. Ну договорились все разбирать, поскольку мотор собирали в Германии, непонятно, что как и в силу того, что поставили и шестерню неправильную и этот как его и насос форсунки Стояли неправильные, то скорее всего, что вряд ли кто-то вообще с головкой что либо делал. Значит, полезли, в принципе, мы туда не зря в плане того, что Головку поставили в сборе, коллектор был, был впускной забитый наглухо, впускной вот этот э, заслон, как клапан ЕГР тоже где-то на на впуске, тоже все забито, все там надо было вычищать. Головку никто не шлифовал ничего, я головку полностью разобрал. Вот, отдаю ее на проверку, головку мне проверили, спланировали, сделали все идеально, собрали назад клапаны, то есть по ней вопросов никаких не было. Я вычистил коллектора, турбина я посмотрел, сухая, чистенькая, все, все, окошки нормальные туда-сюда. Вот, естественно, я обратно все собрал, ремень ГРМ я оставил, он, поскольку был свежий, новый, менее, я его не стал менять. Уже, понятно, я поменял в этот, компенсаторы поставил новые, поставил вкладыши распредвала новые. Я купил туда правильный распредвал от этого мотора, поскольку мотор тоже распредвал, номера отличаются. Вот, э, сальник распредвала поменял. Уплотнение на насос-форсунки. Все собрал. Все чистенько. Соживи. кстати, я тоже снял через верх при снятом моторе. Показывал там 65 грамм забитых, по-моему, из 60. Я вот на мойку, его с намойку вычистили, вымыли на специальной машине. Вот, собрал я двигатель. Все, поменял масло, завел и о... Мотор работает точно так же, как и работал. При этом я проверил выход поршня, нигде ничего не подобного, то все вся поршневая в идеале, в принципе, плоскость блока все нормально. И мотор дальше продолжает колбасить. Ну, естественно, что уже в принципе после всех этих проделанных работ. Еще, кстати, я оговорюсь, предварительно проверил давление на насос электрический в баке, давит по бара с трубки идет нормально солярка перед фильтром и насос боковой, который подачи топлива тандемный, который должен давить там где-то 2 бара на холостом ходу и 6-7 бар на этом, тоже я подключу туда манометр, то есть там все с подачи топлива, все в идеале, но тем не менее мотор на холостом ходу характерно колбасит, а даешь газу, все выравнивается. То есть, грубо говоря, такое ощущение было, что мы, то, что я сейчас делал, я не делал вообще ничего. То есть, только то, что мы там почистили, все там нормально, головку спланировали, вымыли, поменяли этот, в работе мотора не изменилось вообще ничего. Ну и решил я уже все-таки такие попробовать на поставить другие насос форсунки. Я взял насос-форсунки с мотора 1.9 TDI, но не с BLS, а с 1.9 с Гольфа с AXR мотора. Они в насос-форсунки, кстати, должны быть все. Да, это я. И по себе знаю, что должно быть правильно. Я просто хотел собрать мотор, насос-форсунки еще хотел поменять, но вот для начала я хотел хотя бы собрать механическую часть, чтобы все работало нормально. И вот я поставил насос-форсунки с 1.9 TDI с AXR, завел двигатель все, он работает как часики вообще, ровненько, вообще просто этот все. Ну и естественно стал, стало понятно, что какая-то проблема с насос-форсунками, то есть где-то или какой-то клапан залипает или еще что-то, то есть я не стал их отвозить на стенд проверять, нет смысла было надобности, все, я нашел в интернете форсунки с двигателя БЛС, с такого как надо. Вот Машина эта три дня покаталась на этих насос-форсунках, на 1.9 AXR. И, кстати, я стал, стал жаловаться, что забило быстро сажевый фильтр. Кстати, к вопросу, к тому, что насос-форсунки должны соответствовать мотору. Вот, насос-форсунки я снял, поставил нормальный, выпустил, включил регенерацию, прожег сажевый фильтр, все. И на этом моторе я собрал. Как бы все работает идеально, все четко, коррекции, подача цикловая перестала гулять. То есть, вот он в принципе живой пример, что коррекция по форсункам, в принципе, еще что-то это не обязательно говорить о том, что у вас в идеале насос форсунки. То есть, предыдущая вот эта партия насос форсунок работал мотор на ней, коррекции показывал хорошие, вот, а гуляла хорошо цикловая подача общая и колбасила мотор на холостых. После этого в принципе мотор я собрал катается он до сих пор как бы все в порядке следующая шкода ко мне приехала в германии продавалась она вот утечка тосола утечка тосола то есть получается я там в одном из видео предыдущих рассказывал по историю покупки одной шкоды значит на машине до где-то в городе до 90 км в час тосол никуда не уходит все нормально стоит но только на трассе да на не 120 и Пошел этот, э, дуть газы в расширительный бачок. Это тоже был мотор 2 литра, БММ, 8 клапаны, мой любимый. Вот, в принципе, все, я уже решил пойти по тому же принципу. Я разобрал полностью, снял головку, э, все разобрал, тоже все было там забито сажей. Пробег у машины был у кадика, кстати, был пробег 265 тысяч. У этой шкоды был на момент того, как я разбирал, 215 тысяч всего. Ну, что-то произошло с ней, я не знаю, в силу каких причин. Вот, и я тоже почистил сажевый фильтр, вымыл полностью, вычистил там гадости вот этой спускного коллектора, которая туда набивается через ЕГР. Все повычищал, поменял компенсаторы, вкладыш распредвала, сальник коленвала, новые болты крышек распредвала, новые уплотнение насос форсунок. И собрал я туда, поставил, что фильтр сажевый я тоже почистил, все как бы собрал, в принципе, мотор уже после ремонта, сейчас уже на данный момент прошел сколько? Почти, на 30 тысяч. Слава богу, все нормально работает. Машина катается. Три раза была в Харькове ездила. Вот. И, в принципе, вопросов тут у никаких нет. То есть, машина была в целом в хорошем состоянии. Но с таким дефектом продавалась и все. На днях ко мне приехала еще одна Шкода с Германии. Продавалась она с дефектом. Шумит двухмассовый маховик. Так, в принципе, по кузову она ничего. Комплектация, в принципе, неплохая. И не работал кондиционер на автомобиле. Что машина приехала, ремень ГРМ менялся 118 тысяч назад. То есть, в принципе, в Германии эти работы по замене сцепления, по замене ГРМ и прочее, там, в принципе, потянут довольно-таки внушительные суммы и поэтому эти машины отдают ну, за более-менее вменяемый ценник, но за ними тоже стоит очередь, то есть какая-то машина такая выскакивает в объявлении, кто первый находится возле этой машины, приезжает и забирает поэтому нет такого, что вы знаете открыли мобили ДЕ или ebay Кляйн, Цайген смотрите, машина есть, она будет там 2-3 дня вас ждать за этими машинами, которые приезжали мои знакомые уже было на них Стояла очередь, то есть берете, не берете, следующий забирает. Их охотно покупают и в Прибалтику, и в Польшу. И это, то есть тут уже вопрос просто порядочности тех, кто машины берет на продажу в качестве произведения работы и прочего. И вот недавно еще мой товарищ пригнал Шкоду Октавию А5 2007 года. Значит, э, у машины не было тяги и мотор цокотел. Он еще когда в Германию покупал, позвонил мне, включил видео, ему говорю, мотор цокотит, скорее всего, протерка компенсатор. Ну, говорит, а по тяге он так особо в машинах не сильно разбирается, особо так не распознал. Он там проехал на ней 80 километров и привез я ко мне на автовоз. Вот. Значит, я машину загнал на подъемник, посмотрел, там была на в турбине с пустным коллектором сзади стоит трубочка такая, рециркуляция идет, и эта трубочка просто от фланца оторвалась, и получается, что у вас Ой, выхлоп с турбины вылетал просто в воздух. Ну, естественно, в турбине проще, чем в выхлопному коллектору. Точнее, у вас шел этот выхлопный газ, поток не на турбину, а вылетал воздух, естественно, проще. Где, где, тонко там рвется, воздух вылетал. На улицу выхлопные газы, им было это проще сделать, чем крутить турбину. Естественно, тяги не было, и машина нормально обороты не набирала. Я поменял э, эту трубку рециркуляции, старую, там фланец отломанный, выкинул. Вот э, Тяга появилась, машина, все, но цокот не ушел. Мотор работает с таким характерным цокотом, таким бубонением. Ну и, что я заметил, значит, э, я в бачке расширительная была вода, и вокруг бачка был такой легенький ржавенький налетик. Я так понимаю, что, скорее всего, раз вода, значит, тосол где-то уходит. Раз тосол уходит, значит, идут газы, скорее всего. Вот. Ну, я недолго думаю, в принципе, я планировал, я снял клапанную крышку, видел, что компенсаторы три вообще проедены, распредвал погрызанный. Были у меня мысли поменять компенсаторы, поставить распредвал нормальный, потому что этот на мусорку. Вот, но думаю, ну, смысл эту работу сделать. Сейчас я соберу, а все равно, раз машина на воде, то надо будет все-таки, наверное, и скрыть головку. Снял я то же самое, снял распредвал, снял вот эти компенсаторы, все выкинул в мусорку. Вот, снял прокладку под головки блока. Ну и мои выводы такие, что прокладка там была менееная, Скорее всего, что просто головку взяли где-то с разборки, поставили. И никто не заморачивался на том, в каком состоянии распредвал. Этот на машине ездили, просто-напросто доливали видно воду. Э компенсаторы цокотели, на это никто не обращал внимания. И, наверное, когда просто пропала тяга из-за разрушенной трубки, машину просто решили продать. И вот такая машина попала в руки. В целом, в принципе, мотор поршневая там в нормальном состоянии. Э я головку опять-таки отдал на промывку, ее всю промыли, вычистили, э поставили новые сальники клапанов, притерли клапаны, спланировали плоскость привалочную. Вот я собрал Купил туда новые компенсаторы, купил новые вкладыши, купил туда другой хороший бушный распредвал, поставил сальник распредвала, болты крышек распредвала, э, насос форсунки, кстати, стали родные, я посмотрел, проверил, поменял уплотнение насос форсунки. Вот, единственное, что сажевик я чистить не стал, его они благополучно засверлили, э, я это уже заметил, потом я его снял, через верх вытащил, положил, а потом, когда уже... Мотор был разобран, надо головку делать, переворачивать этот эм, сажевик, а там сварочный шов. То есть просто засверлили дырку. Из-за того, что, видимо, мотор под, подкапчивал, видно, просто напросто решили его не чистить, не снимать, не делать. <coughs> Пошли простым путем. Вот такие, друзья, приезжают автомобили. Значит, э, мотор этот собрал, головку перемыл, перечистил, все новые прокладки поставил. Поставил на ремень ГРМ, помпу, вымыл там весь блок, вычистил все вот эти налеты слив воды с радиатора, в блоке там все. И все нормально собрал. Завел все, мотор работает как часики. Ну и еще один кинулся с одной проблемой, на машине тоже не работает кондиционер. Вот, ну я подключил тот сканер. По сканеру мне написала нет давления в системе. Вот, но ну думаю, ладно, нет давления, значит где-то есть утечка. Я подключил туда, накачал газ, посмотрел, давление появилось в системе, включаю кондиционер, он не включается. Сканер пишет, там есть в подгруппе управления климат-контролем, есть в текущих данных положение компрессора кондиционера 6 это выключен, 0 это включен, работает. Есть там еще коды там 2, 17 и прочее. Это связано с тем, и по какой причине не работает компрессор. Вот и он переключается на 0, а потом раз и на 17 цифра меняется показания. Значит, я компрессор этот э, Почитал ошибку, мне написало, что клапан управления компрессором короткое замыкание на массу или обрыв цепи. Ну, думаю, ну, давление система держит, значит она герметична. Что-то, наверное, с клапаном, или с проводкой на разъем. Я снял фишку с клапана кондиционера и посмотрел, там тупо Просто в тычку, когда одевали этот разъемчик, просто загнули пины, отогнули. И разъемом просто на них не попали. Пины были загнуты. Я взял отверточкой пины, аккуратненько выгнул. Выровнял, все, одеваю фишку. Она так плотненько оделась хорошо. Вытащил, посмотрел пины на месте, еще раз одел, вставил несколько раз. В общем, проверил фишка, все нормально, все это. Я одел фишку, и с газом у меня был газ заправлен. Нет, просто для проверки давления системы. Я включил все, компрессор, кондиционер включился, ошибок нет начало как бы этот показания по этому вышло на ноль показания работы компрессора все <клёх> я его выключил и оставил машину до вечера посмотреть не уйдет ли давление в системе все я подключил сканер дальше кстати когда вот это включил компрессор кондиционера сразу начало нарастать давление в системе то все начало адекватно работать я спустил тот газ который на проверочный набил в систему вот. И у меня у соседа есть там автомашина для заправки кондиционеров. К вечеру я посмотрел, перед тем, как спускать газ, что давление в системе держится, нормально все. Накачал у меня кондиционер, заправил, все полностью нормально. И все, я подключил опять сканер, давление в системе есть, включаю, все, нарастает давление. Холодит отлично, и на улице было 33 градуса, температура опустилась, мы ну, даже до 5,3 градуса на датчике, на положении самой низкой температуры. Вот. В итоге получился, в принципе, нормальный работающий двигатель. Работает, в принципе, хорошо. Часики все чистенько, вымыто. Трубка поменяна, сделано все. Я, в принципе, машины делаю и те, что я делаю людям, и свои машины. Если кому-то на продажу, то я, в принципе, у меня нету такого подхода сделать, как бы, как попало, там, поменять по минимуму. То есть, то, что необходимо, я стараюсь всегда все делать нормально. Тем более, в принципе, я вам скажу так, запчасти новые стоят не нам там, не баснословные деньги, чтобы на них экономить. Но в любом случае, да, даже кто-то будет ездить потом кинется столкнется никто меня не будет там вспоминать не злым тихим словом что кто-то какой-то нехороший товарищ собирал как-то машину на продажу поэтому имейте в виду друзья что вот эти все бюджетные машины либо они будут стоить очень дорого, либо с какими-то дефектами. Те машины, что вы покупаете таких у злостных или перекупщиков, то имейте в виду, что может быть многие вещи какие-то подделаны, как вот две машины пришли из Германии, менялись прокладки под головку блока, никто ничего не делал, не чистил, не менял, собрали и машина поехала. Просто на них были ярко выражены дефекты которые себя проявили, вот, а может быть такое быть, что машина будет ездить нормально, на, перед продажей, но в итоге это может вылезти в следующее, но тем не менее в принципе эти моторы э, поколения я 188 насос форсуночный дизельный 1.9 2 литра 8 клапаны, они очень надежные очень хорошие по характеристикам поэтому, да и сами машины эти вообще вот, поколения 5 гольф гниют правда немного 5 гольф но вот Octavia 5, Туран, Audi A3 8P в принципе довольно таки хорошие и из разряда бюджетных машин Это я на сегодняшний момент считаю из таких СБУшки, которые вписываются в очень скромный бюджет, довольно-таки хорошие машины. Поэтому, если что-то вам попадается с какими-то нюансами, имейте в виду, что вам предстоит делать, что нужно этот. Ну, колодки такое, там расходники, рычаги я во внимание не беру но большая часть машин, которые, которые в Германии продаются, имеют какие-то определенные дефекты. Поэтому тщательно читайте, разговаривайте, смотрите, кто, кто продавец, поскольку могут вам одеть, будь Мне то, в принципе, для меня эти все проблемы кажутся там легко решаемы, поскольку я сам занимаюсь ремонтом машин. Для любого, конечно, человека извне, ну там снять головку, там вот пробита прокладка, это может быть, конечно, действительно трагедией и там довольно-таки большой неприятностью. Но, тем не менее, имейте в виду, попадется. Чините, восстанавливайте. Дай бог, вам говорится, купить машины беспроблемные. А если какие-то есть проблемы, чтобы вы попали в хорошие руки и, и отремонтировались. На этом, в принципе, у меня, друзья, все. Я вам еще по этой шкоде, в которой сейчас нахожусь тоже, это я себе купил взамен Гольфа, сделаю видос. Вот, расскажу по ней более подробно. Ну, а я вам всем желаю э, приятных покупок, только хороших впечатлений за рулем. Всем удачи, пока и до следующих видео.